Любит Россию, любит до слез, и все о чем его я попросила, он без труда решает вопрос. Я вам могу сказать одно. Депутаты у нас законодатели только в Думе. А мы, я вам могу, вот я пять лет, пятый год депутатом, ничего хорошего не испытала. На следующий срок говорю, что навряд ли я соберусь идти, потому что я называю нас простым русским словом. Мы депутаты помоем, контейнеров, подъездов. Муниципальные депутаты – это самое страшное, что есть на свете. нем финансирование, ничего в бюджете нет, а ты выходишь к людям и не знаешь, что сказать. Ну, я честно всегда говорю, никогда не люблю лукавить нам этого вопроса не решить. По той простой причине. Я изначально-то думала, что ну, я аж одурела. Думаю, сейчас ну, бегу в Калинину, город с ума что и сошел. Как архитектура могла дать разрешение строить здесь? И когда я бегу, пробежала да, туда, туда, сразу только узнала, что не ну, вы на то мы знаем ваши время вы сейчас начнете прокуратуру, даже, может, на эту тему не суетить. Это частная собственность. Все. Прошу я, конечно, главу города или зам главы города по возможности организовать всю встречу, чтобы он людям ответил, хотя бы внятное и понятно. если он даст согласие. Но господа, ну, мы обойдем, по чтобы по Я, чтобы вот, конкретная информация у вас была, чтобы четко, как мы проговорили, чтобы собственник ответил, чтобы мы знали, что здесь строить будут. Я, конечно, пишу депутатский запрос в главе города. Но я... Этот запрос вам потом всем мы вместе соберемся, зачитаем, и там уже вы будете знать по пунктам. Я все вопросы эти поставлю своим депутатским запросе. Когда приобрел землю, что планируют строить, как планируют, чтобы потом народ мог здесь пройти, проехать, встать, парковаться, какие-то для отдыха, какую-то аллею, что-то, вот, чтобы нам такой ответ был. В центральной администрации план застройки, я попрошу, что ему архитектура подчиняется, как раз строительная архитектура, его план застройки, Посмотрите, если нам его дадут. Ницук с нами с депутатами разговаривает, главный полиции, главный полицай города, только когда есть письменные заявление от жителей, а на словах он говорит, это так, я думаю, это не выборы. Я говорю, не, не пойду. Они меня уговаривали в город. Вот вы самые деятели, все. Я говорю, я вам проблемы создаю. Вы же мне всегда говорите. Опять пришла Аня Федорова, сейчас на все проблемы.